Здорово, Здоров, сынок, здоров. Столько лет тебя искал. Здравствуйте, столе... столько лет тебя искал, понимаешь, вот только сейчас нашел. Что ж тебя жизнь-то так покрутила? Касатик. Что случилось-то? Чечня? Да. Чечня случилась. Пошел. Чечня, ты и там, и там был. Ах ты ж мой любезный, ах ты ж разлюбезный. Она а и своего что случилось? Ну, я прошу. Ну, еще раз прошу. В смысле? Уже не берут. Как не берут? Тебя комиссовали, что ли? Нет. А что за... по состоянию постоянно здоровье. Ну, так, так я спрашиваю, комиссовали или как? Я, я профи. Я профи во всем всего деле Ты профи во всем? Боже, что мой. Вот мне такие нужны. Хочешь у нас поработать? У, у кого у нас? Контрразведка. А... Белгород. Город-герой Белгород. Знаком тебе такой город? Тут важно, чтобы ты язык знал. Знаешь язык противника? Сам-то ты откуда родом? Я? Честно говоря, русич. Откуда? Россия. Отк... Не, ну а поконкретнее? СССР. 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 Россия. Так СССР или Россия? не пойму я тебя что-то. Ты путаешься в показаниях касаться. я родился, я родился в СССР. Ага. У меня российский. А паспорт российский? Ага. Российский А, нет у тебя, да? Поним. С языком противника у тебя сложно. Ну что ж, придется под... подтянуть, нет, подтянуть. я понимаю, Я до такой степени, да, я противника хорошо могу раскусить а, доли минуты, доли минуты, но хрен с ним, доли, а, Дани, три часа я его э, э, освожу. До такой а ну-ка, а ну ка, ну по, ты, меня, ты, ходить можешь? Нет, у меня старовера, нет, подожди, мне uh у -huh. меня старовера, у меня вера, меня э, до такой степени научили, Вместо Ира научили. <соединяющие> а до, до, до такой степени, то, что он посыл, у меня страшно запрещено бой. Это, это хорошо. Это, я могу бить, знаешь, я могу тебя бить единого удара. Нет, ну, меня тупо не, тупо не надо. Меня не без без надо. Надо врагов. Тупо. Надо врагов. Зачем же меня? Я твой командир, нет, ты меня должен слушаться и подчиняться. А ты начинаешь меня бить. Я ты, твой ты, командир. Это пока. Так я же тебе предлагаю. Берешь билеты на поезд. У тебя деньги на билеты есть. Если что, так мы тебя оплатим. У тебя такой боевой путь. Ты что? Нам такие люди нужны. У меня опыт до хуя. Ну, так я и говорю, ты пьяненький сейчас или нормально? В данный момент, да, я бухаю. Ну, бухаешь, вот. Понят... понятно. Смотри, понят... смотри. Я понимаю, понимаю. Финский, айси, если... а что это ты какую-то западную водку пьешь? Окей, надо, а еще, да. надо нашу пить, ну что ты Само, Это... Хорошо, не ругайся, не ругайся. Так что, послушай, я, я понял, что ты готов послужить еще родине. Это меня очень радует. Как у тебя со зрением? У меня зрение хорошо. Со зрением хорошо. Я контузии. Стрелок, снайпер. О, да, вообще прекрасно. Контузии были? Контузия, конечно, Контузия. Будет. Тяжелая или так? Раза. Или так? Ну, живой, общаюсь. Да, да, да. Ну, иногда заикаешься, конечно. Но это не страшно. Это, это кстати, Бывает. это, кстати, даже Бывает. на это, кстати, даже на пользу. Легенда, легенда у нас такая М -м. Со соответствующая есть. Э -э у меня уж Деньги Баба на билеты нет. до Белгорода есть А далеко ехать? А зачем? Ну, мы тебе оплатим, если денег нет. Не надо мне. Оплачивать для чего? Ну так я тебе говорю, контракт подпишем. Ну что ты? Ну ты я же тебе говорю. Ну только сначала проверочку проведем. А сначала сначала проверочку Да ну, я вижу, ну, я ты Иркутск... просто необходимо. На Иркутске живу. На Иркутске. Да. А тебя как это как бы это тебе э, помягче сказать? Э, ты вот первый в роду такой, или у тебя весь такой род? Ну, заслуженный, имею в виду. Заслуженный? Ну, ну наш, один я прошусь. Один ты получился такой, да? Да. пизды. А я семья. Пошарный, я а семей... семья у тебя есть продвинутый? Вот такой позовно тебе дадим. Позовно тебе дадим продвинутый. Позывной придется взять не новый. Надо, не надо мне? Не, не, надо, надо позывной придется новый. У меня есть? Не, нет, старый не старый годится. Какой бы он там крутой а ни был. У, не, у меня есть позывной. А какой у тебя позывной был? А, Леший. Не годится Леший. Это очень по-нашему Леший. А, да, знаешь, я там не, не годится. Даже наш, я вращаем не, вращаем не годится. Мы подумаем. Вышибаю. Подумаем. Соловей-разбойник это длинно очень. Э, как бы тебя называть то дегенерат вот нет, но чтобы я в образ, в это бы чтобы вовлевить. чтобы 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 Я чтобы смотри. Вот, смотри. А, чтобы я чтобы чтобы смотри. чтобы чтобы я чтобы чтобы я чтобы чтобы а, не чтобы чтобы не чтобы чтобы не чтобы Я чтобы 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 Не. Что у тебя? Что у тебя в жизни? Так ты меня спрашиваешь или ты мне рассказываешь? Ну как-то ты определись, л... Леша. ты определись. Леша, ты или Кикимора? Подожди, тихо, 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 тихо. Не, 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 подожди, ты мне рот не закрывай, Леша. Ты, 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 субординацию соблю... соблюдаешь. Леша, я просто для себя вопросы задаю. а, для себя вопросы просто... задаю? Просто... задаю? Давай, задаю давай, давай, давай. Я тебя неправильно понял, Леша. Да. Говори. Смотри. Чем ты занимаешься? Чем ты занимаешься? Смотри. Хитростью, обманом. Так я же разведчик, конечно. Семьес... Не, а, а Своей семьей ты любишь. Ну а как же, конечно Это люблю, не а нет. как же, еще бы. Не, не, подожди, подожди. Угу. Ну, можно было начать? А, да, я, я ж подтверждаю твои слова, ну что ты, Леша, чтобы тебе легче было. Я для них пытаюсь сделать все, чтобы они все хорошо работали и жили. Леша, ты удивительно умен. Нам, я же тебе говорю, нам такие люди нужны, понимаешь? Нам в контрразведке такие люди необходимы. Ты очень проницателен, умен. А давай тебе дадим. Как, давай другое псевдоним. Мне нравится тебе венерат, пускай будет, я не знаю, э, дантист. Будешь дантист. Хочешь? Представляешь, такой молодой уже дантист. Не надо ничего. Ну как не ничего? Надо. Родине не надо, тебе не надо. У вас нет, нет такого, чтобы меня заинтересовать. Родина, сынок! Родина! А что у тебя родина? Так Россию же ж, мать, ее. А в чем мать, Ее. заходит. Родина. Скажи пожалуйста. Россиюшка же. Белгородская, я же, Белгородская я, земля, посоплю, земля, русская. Если ты, наш российский беспроблемный человек, базара нет, я, я посоплю, если ты наш российский. Ну а какой же еще? Же, ты с ума сошел, что ли? Там же у тебя флажок должен быть нарисован. Если, если ты мы Человек, базара нет. Нет, я еще раз пойду на, на СВО. Так ты же сам сказал, хочу пойти, да не берут. Я же поэтому к тебе и обращаюсь, так сказать, взываю к твоей совести. Да не сутваю, не сутваю. Так сказать, зацаряю отечество. Я, я не буду говорить, что я был. Да ты сказал, что был в я Чечне. Я говорить? В Чечне был, я сказал, по, на СВО был. По, по статье такой 45-й. Так ты уже Сторонная. сказал, что был, Леший. По статье сорок А где? Че? Я ж не объясняю. А, нет, так ко мне не и не приступил. надо. Мне, я, я просто вижу, что человек заслушал. Я прекрасно знаю. Ну. У меня ну, слава Лынок, наша висят. Так этот висят, сам. А хочешь, я про тебя расскажу? Без всякой подготовки и без всякого чтения. Значит, жил ты в Иркутске, сынок. Жил, не то жил, работал где-нибудь на заводе. Возможно, даже самолеты строил. Каким-нибудь рабочим работал. В 1990 году позвали тебя в армию. По малолетке позвали тебя в армию по малолетке, там деды над тобой издевались. Я по... в Аркусь области жил. Так я и сказал в Иркутске да. Покойся Боси. Так я так и сказал, вот. Я тебе кое скажу. Вот. Потом позвали тебя в армию я по в Иркутске малолетке, Иркутске я а там деды тебе немножко, э, ну мягко говоря, не взлюбили тебя, деды, потому что ты язык длинный имел. А руки у тебя, может быть, и за... а может быть у тебя, а что уже нет, не имеешь, да? Нет. Вот. Я никогда в жизни. Я ну, ну, лично, ну, ну я же, Леша, хорошо. Леша, я тебя не перебивал. Я же тебя не перебивал. Я слышу, общаюсь, я не, слышу. Я слышу. Я общаюсь очень ты молодец. Грамотно, всегда, но общими. я же тебя слушал, а теперь ты... Да меня с кем? Он, знаешь, послушай и меня, и меня не внимательно, послушай меня внимательно. Я же тебя не перебивал. Какой украинский разговор? Я тебя, так я вот, тебя так тебя. вот, дорогой Это мне и нужно Значит, ты разбираешься все-таки в украинском языке А ты сказал, нет, ничего не знаю Ну как так? Разговаривать, говоришь, я не могу твой... Так я в Белгороде Того... живу Какой же ты еще я язык акцент. Бел... Я тебе акцент слышу тебя. Я из Белгорода, Тут у всех такой акцент Ты что, ненормальный? Ну, конечно, конечно, я всех слышу а, вот она что, значит, не хочет на родине служить. Не любишь ты на родину, значит. Да нет, залежь. я Россию люблю. Да, ради да. Бога, Россию люблю. Нет. Россия. Я люблю. Минобороны, нет. Я просто скажу, Россию что нашу люблю ради Бога. Я вот Россию, Россию ради... люблю. Рядом, рядом, извини, просто да, самая военная часть. Значит, люблю. Я обратно скажу. Обратно а воевать. Шешь вот с маслом. С маслом. Я тяжко раненый при операции. Меня, видишь, как оттяпали. Я воевать не пойду никуда. Ну, что ты возьму? А воевать? Ш... А вот он, Миноборона. Рядом. Прямо в Иркутске. В Иркутске. А что же это так? Это наши генералы обоссались, что в Иркутск уехали, а? Плохо все. Плохо, не плохо на, все решать. Ладно, где там э, адресок? Э, приеду, пожалуй, похлопачу за тебя в Минобороне, в Иркутске. А адресов Советского Союза? Ну, да давайте. нет, Советского Союза уже, ты Леша, что, нет. Да? Нет, Леша, Советского а, Союза. Что? Может, ты подзастрял? Минобороны а, все знают прекрасно, что... Так Где? я а ж не из Иркутска, нет, Леша. Леша. Ты же сказал, приказно в Иркутске Минобороны. Я не, не в курсе, не в курсе. Просвети меня. Не ну, подожди. Я прекрасно Началось, знаю. Началось. Что ты, что ты? началось, Леша, началось. Хорошо, Леша, gonna... хорошо, yeah. Леша. Я тебя понял, yeah. Леша. Ждите сигнала, ждите сигнала. Сигнал будет три зеленых свистка. Пока, Леша.